Хлебопечка Тефаль жужжит, но ничего не крутится. Будем разбирать. Крутили все эти 4 болта. И здесь вот еще есть 1, 2, 3, 4. Поддеваем тонкой отверткой. Снимаем крышечки. Внутри он болт тоже снимаем. Разобрал. Нам нужно вот нижняя часть. Так, открутил болты все. Теперь будем вынимать. У нас удобно. Вынимаем. О. Причина вон спал зубчатый ремень. Будем вынимать и ставить на свое место. Снял я клеммы, крутил плату. Теперь нужно откручивать вот эти вот болты, которые держат редуктор вместе с мотором. Будем отвинчивать. Откручиваем этих. Все откручено. Теперь можно доставать. Ремень он валяется. Зубцы еще походят. Здесь зубцы вроде бы тоже ничего. Колесо. Где шурупы прикручены, но плотно прижаты. Где нету, открыто. Ставлю дополнительно здесь по шурупу. Еще 4 шурупа. Все вращается. Теперь собираем. Посмотрим, как будет работать. Собрал печку, включил уже в розетку. Сейчас включаем печку. Все заработало.